непогрешимые и гениальные могут оставить нас одних. Мне бы хотелось поговорить с теми людьми, кто, как и я, на кухне иногда совершает кулинарные ошибки. Потому что умные люди способны учиться даже на чужих ошибках, не говоря уже о своих собственных, самых дорогих. Например, на это замечательное тесто для пасты я потратил целый килограмм итальянской муки дурум из твердых сортов пшеницы. Я потратил на него десяток желтков. Я неоднократно показывал вам, как готовить такое тесто. Разумеется, его можно было бы раскатать и скалкой, но мне удобнее тесто-раскаточной машинкой. Потому что в тесто-раскаточной машинке я неоднократно складываю тесто пополам, и оно вымешивается как бы еще лучше. И это влияет и на консистенцию, и на вкус теста. Расстояние между волками регулируется, и тесто можно раскатать какой угодно толщины. Точнее, насколько угодно тонкое. И вот я раскатал тесто в 2 раза тоньше, чем оно требуется на бишбармак или на хингал, назовите это как угодно. Потому что у меня была идея. Очень красивая идея, очень рабочая идея. Разложить на тесто зелень, накрыть зелень 2-м слоем теста и раскатать заново, чтобы получилось так, что зелень как бы находится внутри теста. Первая ошибка состояла в том, что я выбрал самые хорошие листы базилика, но они были очень толстые и очень крупные. А еще как-то раз я попробовал приправлять листы теста для бишбармака либо для хингала натертым куртом. Знаете, что это такое? Фактически сушеное кислое молоко. И получилось очень вкусно, сказочно вкусно. И я решил увеличить количество курта, чтобы сделать листики теста еще вкуснее. И это была ошибка. Курт должен оставаться приправой, но не начинкой внутри теста. Он не должен сыпаться через край. Да и раскатывать тесто настолько тонко тоже было ни к чему. Так-то оно да, вроде как все получилось, но в прошлый раз получалось намного симпатичнее, намного аккуратнее. Тесто не было таким морщинистым, и листики внутри были просто встроены в тесто. Хорошо. Обрезать края теста волнистым ножом – это абсолютно правильно, это симпатично, и кроме того, это еще раз защипывает, закатывает края покрепче. Вот понимаете, листики потоньше бы, курта поменьше, тесто чуточку потолще, и все получилось бы ровно так, как надо. А сейчас, что это за морщинки? Вроде как ничего. Хорошо, продолжаем наши упражнения. А вот сейчас я совершаю очень большую ошибку. Зачем я начал скатывать листики бишбармака в огромную макаронину? Кто так делал? Никто? Значит, и мне не надо было заниматься глупостями. Да миллионы людей, до меня, до вас, тысячелетиями готовили бишбармак, готовили хингал. Точно так же грызли шарики курта, потому что это очень вкусно. И почему-то в народе не укоренилось сворачивание бишбармака в трубочку. Наверняка кто-то и до меня так пробовал. Попробовали, убедились, что это не очень хорошо, и не стали так делать. И вот опять, когда готовят свои равиоли итальянцы, они раскладывают по одной полосе теста начинку, а накрывают тесто другой полосой. А я придумал подложить здесь руку для того, чтобы согнуть тесто в необходимом месте. Разве это удобно? Да нет, конечно. Как другие люди делают, так и надо поступать. В общем, послушайте. Вмешать в тесто каким-то образом курт – это очень вкусно. И вложить внутрь листов теста зелень – это очень красиво и тоже очень вкусно. Но не надо за счет размеров, либо за счет количества пытаться улучшить и без того хорошее. Посмотрите, в принципе, ведь ничего так. Симпатично. Послушайте мой главный вывод, который я сделал из моих ошибок. Когда пытаешься видоизменить традиционное блюдо,
Не делай сразу слишком много шагов. Экспериментируй постепенно. Подумай, почему до тебя так никто не делал? Ну, допустим, до нашего времени тесто-раскаточные машины были не очень распространены. Я с трудом представляю себе, как можно было бы вложить зелень в тесто без тесто-раскаточной машинки при помощи одной только скалки. А так получается. Только зелень необходимо выбирать потоньше и помельче. Второй вывод о количестве курта. То, что хорошо в виде приправы, не всегда хорошо в виде начинки. Эх, да если бы это была последняя моя ошибка. Ведь я еще и запек получившиеся рулеты. Запек в духовке при температуре 130 градусов. Так лапшу запекают и добавляют в азербайджанский плов. Но ведь так никто не готовит пасту в Италии. Зачем же я это придумал? Это была последняя, финальная ошибка.